Bună seara, dragilor, și bine v-am găsit la live. Într-adevăr, în cele ce urmează o să faceți cunoștință cu Xenia Deli. Înainte de toate, însă, am filmat un interviu în exclusivitate acum câteva zile. Trebuie să știți că Xenia acum 3 ani făcea facultatea de limbi străine și nici măcar nu visa că într-o zi va deveni model de talie internațională. Destinul însă i-a pregătit surprize frumoase și astăzi tânăra este una dintre cele mai cotate modele de peste ocean. A venit acasă să-i vadă pe cei dragi și să-și onoreze un job. Ce ne-a mai povestit Xenia, vedeți și voi în cele ce urmează. Când a ajuns în SUA, moldoveanca a fost observată de un fotograf profesionist în timp ce lucra chelneriță. Această întâmplare i-a deschis calea spre succes. America для меня стала родной, я очень люблю эту страну. Люди тут приветливые, там приветливые, открытые, все для тебя. В Молдавию я буду лишь возвращаться для того, чтобы увидеть своих родных и близких. С каждым годом осознаю, поскольку карьера у меня растет, я осознаю, что без Америки никуда. Victoria's Secret начала работать с октября месяца. Самая большая профессиональная реализация, я считаю, все-таки Victoria's Secret, потому что любая девочка, любая модель хочет стать лицом этого бренда. И я считаю, что это лучшее, что могло со мной произойти. Este singurul copil la părinți. Inițial, familia a fost împotrivă ca ea să rămână în America. Acum sunt mândri de Xenia. Моя семья очень переживала, на самом деле, за меня, потому что это чужая страна. И для них, конечно, это был шок. Но я сделала свой выбор и считаю его очень правильным. Cel mai bun prieten al ei rămâne bunica. Бабушка всегда, каждый день мы с ней на скайпе, потому что она мой лучший друг, она мой товарищ, мои родители, все для меня. Mai nou, Xenia este tot mai tentată să-și încerce norocul în actorie. Хочу также попробовать себя в кино, в Hollywood, где я живу, и, естественно, хочу создать семью. Я вам покажу свои любимые наряды, одни из самых, потому что многое осталось там. Вот, например, вот этот пиджак, я его просто обожаю. Вот есть у меня такое платье выходное. Кстати, к вам на передачу я приду именно в этом платье, и вы увидите, как оно на мне смотрится. Прогуляться с собакой, то я вот одеваю вот обычные шорты, такие вот, футболку и кепку. Потому что в Калифорнии очень жарко. Xenia spune că este o gospodină desăvârșită, chiar dacă în America nu are timp pentru gătit. Я гагаузских кровей, и меня научили готовить. Когда я жила в Кишиневе, вот мы с девочками жили, то мы постоянно готовили. Замочку. Зама у меня обалденная. В следующий раз я вас обязательно приглашу на свою заму. Chiar dacă a trecut ceva timp de când a ajuns vedetă, Xenia nu are fițe. Она капризничает, потому что она девушка. И все мы девочки капризничаем. Но именно звездные болезни, вот этого пафоса, я за ней не наблюдала. Xenia Deli a apărut pe coperta Sport Illustrated și este prima moldoveancă de la Victoria's Secret. Спасибо большое, что вы пришли. Буду в Кишиневе, обязательно вас снова приглашу. А теперь вам пора. Пока. Așa, deci nu am reușit să comunic cu Xenia decât câteva minute și e foarte frumoasă, unde mai pui că e omenoasă, iar această calitate ar fi bine să o păstreze și în viitor. Bună seara, Xenia! Drastice. Înainte de toate, vreau să le spun celor de acasă că nu sunt o vorbitoare de limbă rusă tocmai bună, așa că o să ne înțelegem. Eu vorbesc română, tu vorbești în rusă. Bine. Deci, ai o carieră frumoasă în America, o carieră de model la care visează foarte multe fete din Republica Moldova. Republica Moldova. Da, ai dreptate, din toată lumea. Povestește-ne despre Victoria's Secret, pentru că toate fetele când aud acest brand le sclipesc ochii. Это на самом деле так. Victoria's Secret попала совершенно случайно. Я стала лицом компании Buffalo.
после чего они открыли магазин напротив офиса Victoria's Secret. И в один прекрасный день продюсер Victoria's Secret проходил мимо магазина, и так они меня заметили. Но почему-то они меня сразу начали искать в Южной Африке, так как в Южной Африке у меня тоже есть агентство, но я оказалась совсем близко. Ага, a fost și norocul lor și norocul tău. Da. Dar cum se face? Pentru că la Victoria's Secret fetele au înălțime. Adică eu când mă uit la show-ul Victoria's Secret le văd foarte înalte, adică 1,75-1,80 m. Tu, în schimb, ai 1,65 m. Cum de-ai ajuns să lucrezi cu ei? Просто, я даже не знаю, как сказать. По случаю, наверное, я какая-то особенная, поэтому они выбрали меня. На самом деле у нас есть девочки разного роста. Есть и высокие, есть и низенькие девочки. Но у нас низких девочек буквально 3. Поэтому я считаю, что рост не играет никакой роли, раз я теперь Victoria's Secret. Să înțeleg că la capitolul ăsta cu îngerii, pentru că Victoria's Secret au îngeri, adică ești și tu un înger, urmează să fii înger, cum se face? Я надеюсь на это, я надеюсь на то, что... Asta e o etapă mai înaltă, să înțeleg, da? Конечно, конечно. Сейчас я делаю совсем другую линию, я делаю линию Pink, это более молодежная линия. Но, надеюсь, в скором будущем я буду делать взрослую линию и попробую остаться там надолго и стать Angelom Victoria's Secret. Ai reușit să apari și pe coperta Sport Illustrated, da. O revistă foarte importantă pentru toate modelele. Конечно. Cum s-a făcut cu Sport Illustrated? Тоже снова я была в Южной Африке, прошла кастинг, выбрали меня. Вообще не выбирают только всего лишь навсего 10 девочек со всего мира. И мы пофотографировались, я даже не ожидала, что я получу обложку, потому что обычно на обложку они ставят более знаменитых моделей, а на тот момент мое имя еще не так было известно. И вот я получила обложку, и для меня это, конечно, был шок. Меня пригласили, никто не знал из девочек, мы все девочки стояли. И... Cine a mai fost, scuze-mă că te întrerup, cine din modelele pe care le știm noi au mai pretins la copertă, au mai vrut să fie pe copertă? Абсолютно все, но вы их не знаете. Кейт Аптон, да, Кейт Аптон, да, но это южноафриканский, она фотографируется для американского журнала. Это совсем для двух разных стран. Но всего лишь Sports Illustrated существует в двух странах. Это в Южной Африке и в Америке. Но надеюсь, в скором времени я сделаю американский Sports Illustrated. Спонем дорогу. Кум есть в яйца аста де модель на Америка? Партичипла рецепции, фач позы ку actori, actrițe, modele celebre. Cunoști lumea asta a Hollywood-ului pe dinăuntru sau nu prea îți place viața mondenă de acolo? Я на самом деле очень много летаю, и поэтому мне сложно как бы ходить на все вечера, посвященные тому или иному актеру, актрисе. Просто на это время на самом деле не хватает. Но на съемках иногда мы встречаемся. Вот, например, на съемке Victoria's Secret я видела этих супермоделей, мы встречались, общались. Адриана Лима, Кэнди Суэнепол. Вот. Как бы, что касается... Я, кстати, если вы помните, я делала журнал Playboy вместе с Бруно Марс. Да, это, да, как, да. Это как раз, между прочим, была моя первая фотосессия, одна из первых фотосессий. Я так сильно нервничала и переживала, потому что я думала, что он настолько пафосный, и, ну, как все звезды. Старый, да. Да, а на самом деле оказался очень приятным молодым человеком. Și fetele din Victoria's Secret sunt la fel. Da, конечно. Все дружат, все общаются. Замечательные девочки. Spuneai în reportajul pe care tocmai l-am vizionat că îți dorești foarte mult să te faci actriță și este oarecum de înțeles acest fapt, pentru că modelele au o vârstă până când pot fi modele. Я с вами с этим не согласна. Да? Да. У них, у моделей, думаю, что нет возраста, потому что есть модели, которые рекламируют одежду для взрослых женщин, есть, которые рекламируют одежду для беременных женщин, поэтому я надеюсь, что я до 35 лет там задержусь. Но помимо этого я хочу еще делать и карьеру актрисы. А крейскай потенциал, адика инчеркаса фашин штеу редакторий? Нет, я не пыталась, но ходила на кастинги, я практически уже получила фильм, главную роль в фильме, но не удалось. Зачем? Не знаю, просто Нет, просто приехала более знаменитая модель. Этот фильм был о модели, которая ест людей. Ага. И просто
приехала более знаменитая модель, и ее забрали. Dar adică nu reușești să mergi la toate castingurile acestea, pentru că sunt multe, din câte înțeleg. На самом деле, поначалу я ходила каждый день, у меня было по 7-8 кастингов на день, и потому что мне нужно было найти клиентов, а поскольку сейчас у меня уже есть свои стабильные клиенты, мне не приходится ходить на кастинги, они знают мое имя, они знают, какие бренды я сделала, поэтому мне не приходится ходить на кастинги, они просто звонят моему агентству, заказывают меня, и я прилетаю на фотосессию. Уже numele lucrează pentru tine și nu mai trebuie să-ți faci tu loc. Конечно, конечно, обязательно. Tu ai sânge, adică vii din partea asta găgăuză, vii din Basarabeasta. Еще бы, да. Ei, din câte știu eu, găgăuzii au așa restricții în ceea ce privește nuditatea. Nu te-au certat, nu te-a certat familia când te-au văzut în lingerie intimă sau în pictorialele astea unde ești mai goală? Да, нет, они никогда меня, они меня всегда поддерживали, они считали всегда, что я достаточно умная девочка, чтобы решить и пойти по правильному пути. Поэтому с этим проблем не было никаких абсолютно. То есть у фата фрумуаса, которая фаче карьера ла фел де фрумуаса на Америка, бърбаци, ну се цин ланс дупе тине, pentru că știi cum, sexul frumos îți aprinde repede beculețul când vede o fată frumoasă. Да, да. Даже у нормальной обычной девочки есть поклонники, есть на каждого найдется свой человек обязательно. Дарешь им драгосит? Да. Și vizim că ești îndrăgostită de muncă. Pentru că toți care vin la mine în emisiune și întreb, sunt îndrăgostită, am zis că da, eu iubesc foarte mult să cânt, da, eu iubesc foarte mult să fiu actriță și tot așa. Da. Acum că ai oarecum, să spun așa, agenda plină, uite, ai ședințe foto, vrei să te faci actriță, ce aștepți tu de la viață? Ce este cel mai important pentru tine, în afară de tot jobul tău? Я хочу детей, я хочу семьи, я хочу какой-то теплоты, потому что на самом деле в Америке мне этого не хватает. Я там практически одна, нет ни мамы, ни папы, ни бабушки, никого, и очень сложно. Иногда бывают такие моменты, когда сложно, когда просто хочется поплакать и пожалеть себя, а потом снова берешь себя в руки и идешь вперед. Te gândești că dacă nu faci tu lucrul, nu are cine să facă pentru tine. Конечно. Totuși, ai o carieră frumoasă. Bănuiesc că ești foarte invidiată chiar și de unele dintre prietenile tale. N-ai observat în timp că unele fete cu care ai prietenit oarecum s-au distanțat de tine atunci când ai devenit celebră? Sau din contră, au apărut foarte multe prietene care nu erau? Вот именно по началу, когда я жила в Кишиневе, у меня совсем немного было подруг. Потому что я, в принципе, недоверчивый человек. Я всегда, да, я всегда проверяю. И всегда мне в Америке говорят, почему ты такая закрытая, почему ты часто молчишь. Потому что я слушаю человека, я хочу понять, какой он. И когда я начала прогрессировать в своей карьере, у меня стали поступать множество предложений от девочек подружиться. Но на самом деле со временем я начала осознавать, что просто пользуются мной, моими связями, моими знакомствами и просто моей добротой. Потому что всегда, особенно девочки с Молдавии приезжают туда, в Лос-Анджелес, в Америку. Я стараюсь им чем-то помочь обязательно, потому что я когда-то тоже была в их шкуре, поэтому понимаю, как сложно находиться одной и начинать все делать одной. Și totuși fetele nu sunt chiar bune și... Конечно, поэтому для меня остается моим лучшим другом моя бабушка и все. Și e bună tactica, să știi. Yeah. Am vrut să te întreb despre ce ai făcut în Moldova, pentru că ai venit pentru câteva zile și presa te-a rupt în bucăți, pentru că imediat după ce a apărut interviul meu ai fost și într-o emisiune TV, te-ai întâlnit și cu reprezentanții unei reviste de la noi. O să te filmezi în videoclipul celor din formația Acor. Dar cu ce ocazie de fapt ai venit? Просто решила себе сделать выходные, потому что обычно все уезжают на море отдыхать, на океан, а я вот решила приехать в Молдавию, потому что в основном все мои фотосессии проходят около моря, на пляже. Я уже устала от этих пляжей, поэтому я приехала в свою страну. А камплуат саптамына аста, аж ака нпраябу чебеда? Ничего страшного, я уже все, что надо было, все повидала. Сейчас у меня только друзья, мы ходим в рестораны, общаемся.
Tu ești, arăți bine că faci totul pentru a arăta bine, sală, dietă și tot așa, sau genetic ești predispusă să fii frumoasă? Ну, во-первых, начнем с генетики. Я все равно считаю, что генетика очень важна. То есть я ем все, что я захочу. Я могу в 12 ночи просто сварить себе пельмени и съесть пельмени со сметаной и лечь спать. Могу есть мороженое, все что угодно. Но также стараюсь посещать спортзал для тонуса мышц. Но сейчас у меня не так много времени, потому что я часто в перелетах, в самолетах, поэтому я стараюсь что-нибудь на лету. Где-то сметанку нашла, помазала на лицо. Где-то огурчики снова приложила на лицо, как бы стараюсь заниматься. Старешься и адепта операциилор пластиче, пуй ботокс в бузе, сэцин дрепс насу, адика ту ну ай невое, дар мороб, фетеля у питич пе креер ла у момент дат. Ешь адепта операциилор пластиче, сау consider că ești mulțumită de tine. Ai vreo operație plastică în general? Нет. Все натурально, абсолютно, потому что продукт натурал 100%. Конечно, молдавский натуральный продукт. Да. На самом деле я не против пластических операций, потому что если женщина чувствует себя комфортно с пухлыми губами, с более пышной грудью, то в этом я ничего не вижу ужасного. Dar care este standardul de frumusețe la Hollywood? Pe ce se mizează acum? Вы знаете, стандартов нет никаких. Есть вкусы клиентов. Одному клиенту нравятся девочки повыше, блондинки, другим нравятся девочки по более в теле и брюнетки. Поэтому стандартов никаких нет. Адика, не ты просто шанс... должен быть красивым, открытым, здоровым человеком. Адика, шансы с тебя видим блонда не экзист? Нет, я уже пробовала, я уже примеряла на себя парик. Нет, я просто примеряла на себя парик. Это выглядит просто ужасно с моими темными бровями. Да. Поэтому никогда. Возможно, у меня есть такая сумасшедшая идея. Я всегда хотела увидеть, как я выгляжу без волос. Особенно сейчас. Возможно, да. Юрчука, ты тот ушай, дорогости. Un bărbat, să zice, dar nu-i bărbat, e un fel de patruped, există în viața ta. Mă refer acum la cățelul tău pe care l-ai lăsat singur în America. Da, ea, este mai sân, ea e voce în lublu, și să am zile, un spasaiet miniată din oștua. Потому что приезжаешь домой, и просто тебя кто-то встречает с такой большой радостью и ждет тебя, поэтому... А симтит вродата, как барбаци фук де тине, пентру ка ешь преа де сукчес и преа фрумоаса пентру ей, и ли есть фрика, ка но са резисте? У многих мужчин есть боязнь по отношению ко мне, но на самом деле всем кажется, что я недоступный и гордый человек, на самом деле это не так, я болтушка-хохотушка, поэтому не бойтесь меня. Ага. Драга моя, îți mulțumesc tare mult că ai venit alături de mine, să știi că neapărat, dar înainte de toate avem o surpriză pentru tine. Un admirator ți-a trimis un buchet de flori. Ah, mulțumesc frumos! Și dacă încapă-i ursul ăsta lângă tine, îl iai cu tine. Da, dragilor, se mai întâmplă și din astea. Îți dai seama ce reacție a avut admiratorul? Спасибо большое. Mulțumesc din suflet și toate realizările tale, să știi că noi le monitorizăm pe Facebook, așa că ne mai scrii din când în când. Îți mulțumim. Ia-i ursul cu tine, că e mai mare ca tine. Cred că îți dai copilul в Америку с собой привезти, на самом деле. Обалденный мишка. Я в Америке всегда мечтала иметь большого мишку. O să-i mulțumești admiratorului, că tot ai șansa. Da, спасибо большое. Где камера? Вот здесь камера. Вот, спасибо большое. Очень приятно. S-a emoționat Xenia noastră la cât e de mare ursul. Dragilor, vă rămâneți alături de noi, pentru că în cele ce urmează o să ne întoarcem. Vine alături de noi interpretat de muzică populară Cezara Elena. Eu v-am pupat, rămâneți cu Live!